гостях. Нам дали перчика такого красивого. И я собирала черноплодную рябину. Пальцы у меня соответствующие. Отмытые чуть-чуть. Буду делать настоечку. Это не вино, это настойка со спиртиком. Еще такие мне мама дала баклажаны. А там, где мы были в гостях у сестры, у моей двоюродной Танюшки, был вот такой тоже баклажан. Вы представляете себе? Белый. Темный, белый. Темный, белый. Я в шоке. Но у него очень-очень острые вот эти вот штучки. Там колючки такие здоровые попадаются. Удивительно. Сейчас мы будем жарить курочку на костре. Баклажанчики. И кабачочки. В смысле наоборот. Вот сейчас у меня муж разводит костерочек. Перчик, помидорчики, баклажанчики. Я только взяла темненькие, беленькие пока оставила. И кабачочки. Мы их прям на решеточку присолим там. И будет красота. Покажу вам еще. Тут параллельно сын кружку подарил папе. Вот такую вот штуку. Так она выглядит сзади. А рядом с этой кружкой у нас стоит мяско. Курочка. Тут у нас солишка, специи, приправа для кур. Специальная такая. Сейчас не знаю, если я покажу вам, как она выглядит. Вот такая вот. Очень мне нравится. Фокусируйся. Ладно, проще вот так сделать. Хорика какая-то. Вот. И гранатовый соус. Гранатовым соусом она слегка подгорает. Но очень вкусно получается. Очень. Хоть и горит, потому что сахар, но все равно. Если гранатовый сок у вас засахарился, сироп, то его можно положить в тарелочку, чуть-чуть водички добавить и в микроволновочке быстро растопить. Вот такие дела. Если вы спросите, почему у меня вот так все в пакетиках, то я вам отвечу. Очень просто. Этот пакетик сохраняет баночку чистой всегда. Например, вот в эти вот соль у меня насыпана тоже в приправы. И если схватишься грязной рукой, иногда бывает не очень удобно, то пакетик сменила и баночка чистая, мыть ее не надо. И не люблю, когда сладкие банки или какие-нибудь липкие вообще. Или там по маслу потекло что-то. Разговариваю, как вообще не знаю кто. Такие вот у меня баночки в пакетиках. Иду к мужу. Сейчас пойду, я пока стою. Взяла с собой шарик, купила, я тут на ярмарке была. Вот я его сейчас удивлю. Вот так вот он еще делает, мигает. Муж тут привесил лампочку. Тут розжиг. Это же для кур мне, Миша. А он им пользуется для костерочка. Хочешь мясо, еще не так запоешься. Поставила его вкус цаевой. Огня вам. Огня. Ой, красота. Как я давно хотела все время, когда мужчины жарят шашлык, все время дома что-то в этот момент режешь, строгаешь. Мужу говорю, давай овощи сделаем на костре, чтобы хоть посмотреть на костер. Это же тоже очень приятное зрелище. Все. Такой вот баллончик, я им опаливала кур после того, как ощипаешь. Конечно, без газа для портативных газовых приборов. 3 сезона, что ли, или 4? 4. Там не видно. Наш костер и шарик. О, красочное зрелище, смотри. Костер и шарик, смотри, как выглядит, интересно. Два в одном. Что у нас был там? Стульчик принести? Да, возьми себе. А, себе? Да. Мне так приятнее смотреть. Посидеть. Посидеть это когда он на полу, а он же не на полу. Так что около него только стоять. Так что мы вот так вот с мужем сегодня у нас релакс небольшой. Как вам такой Илон Маск
У нас в шарике огонь. Чего не сделаешь со скуки на все руки. Я его сломала. Муж сейчас взял топор и хотел его топором бабахнуть. Прикольно такой, ходишь по саду с шариком. Ты сделаешь его? Ты такой молодец. Это называется, чем бы дитя не тешилось. Поставила его в грядку. Фантастические съемки. Вот такой у нас уже костер. Кострище. Красотища вообще. Очень красиво. Почему-то на огне не фокусируется камера. Сейчас вам еще покажу, как в шаре отражается. Видите? Костер в шаре. Клади, Миш, решетку. Спасибо большое. Муж меня тормознул с решеткой, чтобы я сняла огонь. Вот он в шаре отражается. И тоже не фокусируется. Ого. Класс. Класс. Решеточка. Приходите к нам на шашлыки. Принесла сюда. И подносик с вилочками. Чтобы складывать вкусняшки. Минутка тишины. Вы не поверите, я просто стою тут и балдею. Просто балдею. Надо же фокусироваться на руке. Перешли на ленивый способ и добавили угольков. От гостей осталось к нам. Приезжают гости, приносят кости, ну в смысле уголь с собой, чтобы шашлычков пожарить быстренько. Ай, у меня мотылек. Смотрите, у нас тут сварка. Обычно во время сварки где-то на литейных заводах такое можно увидеть. А у нас вообще красотень. О, ты себя не опалишь? Ну, очень. Скоро у нас будет первая вкусняшка. А что он там, огонь прям открытый? Ничего? Не сгорит? Нет, это для овощей нормально. Главное, побольше, почище вертеть. Понятно. Наши подгорелые кабачочки. Угольки так красиво вообще. Овощи лежат. Страшная ночная съемка, где ничего не видно. Кровавые руки мужа. Но они больше в карри, потому что здесь специи для кур входит карри. Укладка. Будем есть овощи, смотреть на костер и ждать заветного мяса.
У мужа, наверное, слюни текут уже сейчас, потому что он весь день голодный. А время, между тем, уже, наверное, часов 10 вечера. Мяско положено. Уголечки горят. Не хватает музыкального сопровождения. Приложили мы соуса гранатового, но в принципе он все равно вот так вот горит. Но никогда об этом не жалеем, потому что все равно получается очень вкусно. Горит же соус, а не мясо. Ну и помните мою присказку. Грозы бояться не будете. Да, Миш? Это однозначно. Слушайте. Затем все готово. И остались одни уголечки. Пойдем кушать. Вот так гореленько выглядит наше мясо. На самом деле оно великолепно вкусное. А шкурки всегда есть у нас кому съесть. Пока готовили шашлык, съели почти все овощи, поэтому я сейчас на сковородке жарю еще кабачков. Жарю кабачочков на быструю руку, без муки, без всего просто. Выглядит мяско и кабачочек. Блестит аж на солнце. Сок. Кушаем.